Замполит ah отдал приказ стрелять по над, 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 отдал приказ перекрывать дороги. Подожди, ты, пожалуйста, скажи, где это конкретно происходило? Ты э -э знаешь? Э -э в Харькове на окружной. В Харькове на окружной, э -э -э да? Когда это происходило? 24-го. Хорошо. Вы там находились. Э -э какова была ваша задача? У нас не было задачи. У нас этот полковник Замполит, он, он сам все ну, задачи ставил. Я понял. И в тот момент времени, на окружной, да? Там находил, кто находился? По кому вы начали стрелять? Там замполит, ну, когда дорогу начали перекрывать, на гражданские, ну там, устроили типа в виде бунта, нам сказали, туда надо домой нам, на работу некоторым, надо туда-то проехать. Нам замполиту это надоело. Он сказал стрелять уже по-гражданским. И что дальше произошло? Расскажи, пожалуйста. Но когда они стреляли, машины разворачивались, они уезжали. Некоторые уже вныкались, прятались. Потом уже приехали ваши э, военные. Начали стрелять по нашим. Они, наши стреляли. Потом, пока наши стреляли, мы спасали с лейтенантом гражданских. Лейтенант это твой непосредственный начальник Или как? ты вот, к нему подчинение был? Нет, это начальник он был. Этого другого взвода. Ты помнишь, как его звали? Ливанков, Иван, Александрович вроде. И вы вдвоем приняли решение. Да. Какое ты Решение спасать всех гражданских. То есть украинских, Украин, украинских, по граждан... по которые стреляли. По гр... Ваши. Ну, Россия... Стреляли Отдыл полковник. Подполковник стрелять по гражданским. Угу. После того, как вы подошли к этим уже, ну, подбежали к гражданскому, как дальше разворачивались события, Постарайся вспомнить. Мы этих гражданских прятали за блоками. А Только... что за гражданских? <св> Ты помнишь, что это <св> <такое>? было? <св> Была до... мать ее, дочь. А возраст приблизительно. 50... Ну, у матери 51 возраст примерно, да? а у дочери до 22 до 25. Хорошо, дальше что? Вы подбежали к ним? Мы, лейтенант подбежал, начал их с машины вытаскивать и кричать, давайте сюда. Мы их за, за блоки положили вместе с нами. Где-то проходят минут 20. Девушки там плакали, но потом через минут 20. Этот, там уже подполковник заметил, что мы гражданских с лейтенантом спасаем. Но он отдал приказ. Стрелять по нам с лейтенантом и по ним. Лей лейтенанту сначала прилетело в каску. Она еще не пробила. Потом ему сонную артерию уже. Его не убили. Потом они стреляли в мать уже. В этой дочери. Мы потом с дочерью начали. Все, ну, женщина стала, в которой стреляли. Она тоже с лейтенантом умерла. погибла. Угу. Дальше что было? Потом мы с дочерью уже начали отходить. На, свои же мне, мне по ногам уже начали стрелять. По ногам, то есть по обеим ногам? Да. Угу. Вот, и, если это не гараж, они б меня вообще убили тоже, как лейтенанта с матерью угу. и с дочкой. Дальше что было? Дальше мы сидели с дочкой за этим гаражом, пока все не стихнет. Ага. Потом все стихло. Эта дочка предложила, это, предложила уехать отсюда. Присковую вызвать. Mm -hmm. Она потом пошла до матери, где с лейтенантом они лежали друг на друге. Mm -hmm. Забрала ключи, я до машины дополз. Она меня в машину запихала на заднее сиденье. Завела машину. Я спросил, где умеешь, она говорит, такси. Но мы все эти бордюры собрали. Где не было стрельбы отъехали, наверное, на, на место в на 300, может, 400. Угу. Там мне пить захотелось. Я же после этого сознания как-то терял, угу. Очнулся уже. Мне пить хотелось. Попросила, очнулся ты где? Попросил ее в, в машине. В, в больнице этот. Попить и купить. Она заехала. Подожди. Подожди. Успокойся. То есть э, ты очнулся уже в больнице. Правильно? Или я, ты очнулся я в машине? В машине, в машине очнулся. очнулся, Попросил ее попить. Правильно? Да. Дальше что? Она возле магазина остановилась, сбегала, покупила. Я попил, вызвала скорую. Потом позвонила своему отцу, там отец ей сказал, чтобы она меня раздела, это, ну, перевязала. Но она перевязать меня не успела, скорая приехала.